Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв, програма Гарячі Лінія у студії для вас працює Луїса Кірюміна. Мої вітання і гість нашої програми сьогодні. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Ніколай Павлович, здравствуйте. Добрий вечір, уважаемые жители города Ніколаєва. Добро віче уважає жителі Ніколаївського регіона, уважаем гості Ніколаєва. Я хотів би в очередь, поверить, чем, значит, наш діалог. поздравить всех жителей сегодня с праздником э, крещения э, с крещением. Значит, я считаю, что это очень большой, серьезный праздник. Пожелать в первую очередь всем крепкого здоровья, хорошего настроения, удачи, чистого мирного неба над головой. С праздником, с крещением. Николай Павлович, хочу начать наш эфир с вопроса о погашениях заработных плат на предприятиях Николаевской области. Этот вопрос остается по-прежнему актуальным. Какая же ситуация на сегодняшний день? Мы подводили сегодня итоги работы комиссии, которая контролирует заработную плату, и сделали для себя выводы, что комиссия работала правильно, и необходимость такой комиссии действительно актуальна. Почему? Потому что... Если взять результаты работы этой комиссии за 2014 год, то результаты сегодня показывают, что успехи есть, и они довольно-таки положительные. В первую очередь и долги по заработной плате в Николаевском регионе на 1 апреля 2014 года составляли 69 миллионов. 69 миллионов с запятыми. Значит, в этой ситуации работала комиссия системно значит, и сделала как бы, стратегическую как бы для себя задачу. То есть распределить этих кредиторов, которые сегодня должны, которые имеют задолженность по зарплате, разделить их на промышленные предприятия, разделить, разделить их на подотрасли и определить основных кредиторов, которые сегодня есть в списке этих 69 миллионов. Если посмотреть по балансу 69 миллионов, то на тот период или на этот период в большей степени около... 35 миллионов составляла задолженность по зарплате трех крупнейших судостроительных предприятий. Это завод Черноморский завод, завод имени штатного коммунара и завод Океан. Таким образом, сегодня наступил уже январь месяц, и мы подводим итоги, что реально сделано и какая реальная задолженность сегодня есть по зарплате плате в Николаевском регионе. Что нужно отметить, что из 69 миллионов, которые были на 1 апреля 2014 года, сегодня реальная задолженность составляет 41 миллион. Таким образом, 38, 28 миллионов на сегодняшний день погашенно за должно по плате. Что отрадно отметить, что очень положительно, то, что в этой ситуации судостроители были активными, активными после погашения за по позарадноплать. Значит, завод Черноморский в полном объеме погасил плату и на сегодняшний день, практически на Черноморском заводе, отсутствует задолженный плате. Это и есть положительный факт. Не до конца значит, закрыл вопрос по заводной плате завод «Океан». И, конечно, этот вопрос сегодня актуальный и необходимо его рассматривать и решать, но решать было невозможно. По следующим причинам. Первая причина – люди заинтересованы и люди очень обеспокоены, когда будет погашена задолженная по заводной плате на заводе «Океан». Но и гасить просто было невозможно. Потому что по всем проблемам, которые есть на заводе «Океан», это судебные процессы, кто же является сегодня собственником завода «Океан». Таким образом, как я уже говорил, что на сегодняшний день есть стремление некоторых структурных будем считать, финансовых компаний, которые хотят быть собственником завода «Океан». Я считаю, что это не есть секретом. Одна из компаний, которая сегодня есть, она подконтрольна бизнесмену и народному депутату «Живаги». Значит, в данной ситуации значит, есть наработки, он желает возглавить этот завод «Океан». Второе, второе направление ⁇ это чисто значит, российское направление, значит, которое работает над предметом того, чтобы до конца контролировать ситуацию на заводе Океан. Российское направление через украинскую компанию Океан Судоремонт» они влияют на то, что есть кредиторская задолженность и то, что у них есть сегодня какие-то документы, которые дают им право управлять этим заводом. И третья финансовая структура финансовой группы ⁇ это Smart Holding которые подконтрольно народного депутата, бизнесмена Новинскому, значит, вступили как бы, в диалог. Таким образом, на период 29-12-2014 года на заводе было два арбитражных управляющих, два генеральных директора и один президент. Естественно, подписывать какие-либо документы или проводить какое-то финансовое, будем считать, действие при наличии двух арбитражных управляющих, двух директоров, и президента не было возможности. 29 числа Одесский апелляционный суд, хозяйственный суд, принял решение и отменил, или как бы не удвоил те иски, которые были направлены с других компаний. И на сегодняшний день решением апелляционного суда признан один и подтверждены полномочия одного арбитражного управляющего, господин Дикий, и одного значит, генерального директора. Таким образом, ПАО, судостроительный, Николаевский судостроительный завод «Океан», значит, сегодня подтвердил полномочия генерального директора Федина и арбитражного управляющего Дикого. На сегодняшний момент они уже получат соответствующие документы, решение суда, и тогда начинается диалог непосредственно с теми людьми, которые можно будет диалог. Я думаю, что в этой ситуации можно будет в перспективе февраля месяце с этими людьми встречаться, ставить задачи на предмет срока и графика погашения с должной подзорной Таким образом, мы сегодня уже четко понимаем и знаем, что если судостроители будут или в полном объеме погасить за по зарплате, то останется поддел 18 миллионов из, 42, из 41 сегодня заявлено. В этой ситуации кто входит в эти 18 миллионов? которые могут быть остаться. И понимаем ли мы, что это реальные долги, которые можно возвратить. В первую очередь это государственная компания Обу Автодор, которая имеет должность на сегодняшний день миллион восемьсот тысяч. До этого момента, до декабря месяца у нее было 3 миллиона двести, частично погасили в декабре месяце, и часть осталась еще задолженность за половину октября, ноябрь, декабрь 2014 года. Кроме этого, есть компания «Мастабуд», Это тоже практически компания, которая на сегодняшний день имеет 2,8 миллиона задолженность по зарплате. И в основном основные долги это связаны с государством, с возвратом денежных средств, которые сегодня есть в кредиторской задолженности. Две компании «Мастабуд» и «Николай Обавтодор» это 4 миллиона, остается 14 миллионов. 14 миллионов это в большей степени те предприятия, которые потенциально быстро и сразу возвратить деньги, не мог, мы не можем, потому что они находятся в стадии или банкротства, или санации, или ликвидации. Вот с тремя из них мы сегодня вели рабочее совещание, где обозначили, что даже если это будет не 500 тысяч, будет 100 тысяч, будет 20 тысяч, будет на нагрев, мы должны довести до логического завершения, чтобы в полном объеме погасить всю задолженность по зарплате. Рабочая группа работает эффективно, и результаты ее сегодня налицо. За 2014 год мы практически на 50% снизили объемы задолженной позорной оплаты. Поэтому она находится под контролем, рабочая группа укомплектована, она является собой, представляет собой специалисты разных уровней и, значит, и направлений. Я думаю, что мы будем продолжать в таком же духе реализовывать программу покажения задолженной позорной оплаты, в 2015 году. Насколько реально помощь инвесторам именно в тех предприятиях, на которых сейчас есть задолженность? На сегодняшний момент, если взять сегодня по отдельности, опять-таки, первый сегодня основной кредитор по задолженности, по заработной плате, это судостроитель. И, как я уже сказал с самого начала, Черноморский судостроительный завод в полном объеме, то есть смарт-холдинг, который управляет одним акциями Черноморского судостроительного завода, в полном объеме погасил задолженность по заработной плате. Я думаю, что в той ситуации, в которой сегодня мы имеем завод Океан, где уже определился значит, сегодня и генеральный директор, и арбитражный управляющий, и они представляют интересы компании Smart Holding, я думаю, что «Смарт Holding в лице значит, их руководителя окажет влияние и есть реальная надежда в том, что это будет в полном объеме погашена зарплата в ближайшее время. Николай Павлович, хочу с вами поговорить об отключениях электроэнергии, с которыми были связаны значительные неудобства, которые несли немалые коррективы как в работу областных предприятий, так и в повседневную жизнь николаевцев и жителей области. Сейчас есть новый график. Расскажите, пожалуйста, о нем, какой он и чего нам ждать. Вопрос отключения электроэнергии для наших людей, для жителей города Николаев, Николаевского региона, это самый страшный, самый сложный пост. Он не так страшно, несложный, только по одной причине, что мы до конца не понимали, не знали, как можно управлять процессом отключения электроэнергии на территории Николаевской области. Почему не знали? Потому что нам изначально Министерство топовой энергетики и компания УК «Энерго», которая передает свои полномочия через южно энергетическую компанию, до конца не, не доводила нам точные графики отключения от мощностей Николаевской области. А не понимая, не зная, значит, насколько тебе будут отключать, и когда, и на какой период, а только лозунги, которые были, значит, сказаны, что отключать не более двух часов, мы, значит, имели много неприятностей на территории Николаевской области. В первую очередь, это все то, что связано с работой социальных объектов. Социальные объекты – это детские сады, это школы, это детские сады, интернаты, это госпитали, это медицинское заведение. Все то, что связано с обеспечением жизнедеятельности человека. То есть это Будем так называть значит, социальный объект. И не понимая, не зная общие объемы отключения, мы пошли к тому, что на территории области чуть ли не было социального взрыва. Значит, это просто стратегически решить его на уровне значит, кабинета руководителя администрации было невозможно. Значит, под председательством Вадима Ивановича Мерика, главы администрации Николаевской области, была сделана рабочая встреча депутатов Верховной Рады, которые представляют интересы Николаевской области. И вот на этом совещании под председателем главы администрации было проведена такая вот рабочая встреча и даны пояснения мной, что происходит в реальности на территории Николаевской области. На основании и тех предложений, которые были сделаны, нами и даны для управления депутатом Верховного Совета Украины, была проведена рабочая встреча в компании УК «Энерго» в Киеве, где были рассмотрены вопросы и требования как депутатов и как администрации по вопросу, отключения, по вопросу верного отключения территории Николайской области. Нас услышали, мы продолжили свой график. График сегодня, он был рабочий он был рабочий, он был актуальный, а тем более он был согласован в последний график со всеми главами администрации Николаевской области, которые подтвердили удобство работы этого графика. И, конечно же, он работал только один день, но в течение дня, согласно того графика, который был, нам не поступило ни одного звонка, что это есть неудобство или не оперативное решение поста, которое связано с работой промышленности, с работой социальных объектов. Просто рабочий документ, который понимаемый для всех. Этот график сегодня есть, он опубликован во всех средствах массовой информации, он доведен до Райэнерго, он доведен до главы администрации и он управляем. Но так вот получилось, что в этой ситуации на какой-то период времени, где мы еще не знаем, в большей степени нужно сказать, Спасибо Господу Богу, что Он создал такие оптимальные погодные условия, которые позволили значит, сегодня не иметь верного отключения на территории государства Украины. И в этой ситуации, в этой ситуации с 24 декабря 2014 года по сегодняшний день никаких верных отключений не было на территории Украины и в целом в городе Николаев, Николаевской области. Были проблемные посты, которые были связаны с аварийным отключением. Это было перед Новым годом 30-31 Декабря 2014 года было повреждено около 38 населенных пунктов в аварийной ситуации мы решили в течение суток оба год решила все проблемные вопросы и все жители города Николая Николаевской области 31 числа отмечали и встречали Новый год с включенными и полученным питанием, электропитанием на тех объектах, где они работали и где они отмечали. Таким образом, рабочий график есть. Будем надеяться, что нам поменять его не придется. Но если будут какие-то рекомендации со стороны Министерства топовой энергетики, если будут какие-то отдельные директивы постановок Кабинета министров, у нас график есть, он доведен. И если с 1 февраля, как сегодня идут многие разговоры, это будет, то мы будем рабочим. Мы будем контролировать, чтобы не было искажения по отношению к жителям Николаевского региона, а тем более к Николаевской области. И будем это контролировать, потому что на территории Николаевской области сегодня есть генерирующая станция, Южная атомная станция, которая находится на территории Николаевской области, и уже в этой ситуации иметь свою станцию на территории, а иметь проблемы с электричеством, а тем более не согласованные действия, я считаю, что это неправильно. Значит, правительство в лице министра топовой энергетики нас услышало, значит, компания «Оконерго» нас услышала. Сегодня я не вижу каких-либо сбоев в режиме работы и выполнения графика, который согласован со всеми на территории области. Да, Палач, во время каждого нашего эфира звучит тема АТО. Вчера вы были на прощании с капитаном первого ранга Юрием Малиференко. Вчера же вы встречали бойцов морской пехоты, прибывших на ротацию. Какова сейчас помощь бойцам? Что делает власть? И насколько активно помогает нашим военнослужащим общественность? Ну, я хочу сказать то, что было вчера и то, что происходит в жизни оно было способствовало вчерашнему началу вчерашнего дня, еще как бы было началом ходы значит, в честь, в память погибшим в Волновахе. И в данной ситуации я уже вчера говорил, и сегодня еще раз хочу повториться, что депутаты Верховного Совета в лице Бритченко и Кремния Тараса Дмитриевича были в Волновахе и представляли как депутаты Верховного Совета от Николаевской области. Я хочу вам сказать, что это было огромнейшее уважение значит, депутатов в поддержку жителей Донецкой области Волноваха. То есть Волноваха это тот, как тот маяк, который засветил и показал путь всем, что будет, если будет. Что будет, если сегодня сепаратисты, ну, не понимая, не зная задач и перспектив развития этой территории, уже обозленные, значит, ну, за ну, грубо говоря, зажравшие значит, уничтожают все. То есть это уже не сепаратисты, это уже хуже зверей, загнанных зверей, которые убивают не просто военных, а убивают людей, убивают детей. И вот первая хода, которая была в Николаевской показал показала поддержку всех людей в Аунавахе и в целом все, что происходит в мире по отношению к террористам и тем сепаратистам, которые находятся на территории нашей Украины. Но параллельно с этим, параллельно с этим мы рассматриваем вопрос сегодня участников АТО. Тот случай, который был в Очакове, тот командир, который сегодня погиб, сегодня все средства массовой информации говорят об этом. Но еще раз показали, как не только, а не только администрация, как, только, как все вместе объединившись, администрация народом, значит, и нужны друг другу. Мы покупали цветы вчера, значит, и для того, чтобы поехать и почтить память, уважить солдата, бойца, в первую очередь командира, значит, командира, офицера, капитана первого ранга. В Очакове. И когда мы сказали, что мы идем туда, нам все люди, которые продают цветы, которые занимаются бизнесом, он непростой, готовы были загрузить полностью машину цветами, чтобы уважить и показать поддержку всех людей, волонтеров, простых людей, бизнесменов, администрации, областной рады к нашим воинам который непосредственно участвуют в АТО. Поэтому последним этапом, который или уже сегодня завершился, это была встреча воинов, морпехов воинской части значит, на их территории. И в данной ситуации эта встреча была только потому, что мы везде хотим успеть, но не везде, не везде успеваем. Вчера отправляли в зону АТО бойцов Святого Николая как бы мы там не участвовали, но мы успели здесь быть. здесь пошли ребята, которые еще в сентябре месяце были призваны. То есть четыре месяца не, не были забыты, они все знали и вот пошли их встречать родственники, волонтеры, матери, жены, дети, Дети, которые ждали два часа ночи, прошли с подарками. пошли с подарками и не просто, чтобы отметиться, а не просто, чтобы им еще раз доказать, что их не отцы – это патриоты, их не отцы – это наши герои. Это наши герои, которые защищают сегодня каждую частицу земли государства Украины. А мы являемся, как Николаевский регион, частицей государства Украины. И вот вот эти вот три события, они разные, но они показали единство власти, единство сегодня э, власти в лице президента, президента страны, значит, и, и, в данной ситуации поддержка значит, э, народа к армии. Что мы делаем? Казалось, бы, делаем такие вот незаметные, но необходимые шаги. Значит, в первую очередь э, мы привезли уже на этой неделе 12, 13, 14 числа, каждый день мы вместе с бизнесом, вместе с волонтерами, которые нам помогают, не только помогают, а еще и контролируют очень здорово. Значит, те проблемы, которые сегодня были связаны с доставкой 28-й бригады на территорию города Николаева, а эта часть в основном расположена в Одессе. Все вопросы, которые необходимы были, значит, мы решили. Всех солдат, которые должны были приехать, доставили. И, конечно же, на сегодняшний день хотелось еще не только их доставлять, но и финансировать все затраты, которые связаны с этим. Но насколько сейчас пока перегружены все перевозчики, и насколько сейчас еще не активно работает бизнес, потому что только начало года, пришлось сейчас денег значит, заплатить солдатам, значит, которые непосредственно поехали, с их резервно, с резерву. Но я думаю, что в данной ситуации, если это будет все плавно и перспективно, мы отрегулируем все вопросы и будем самостоятельно оказывать помощь, поддержку и перевозки наших солдат. И не только 28-й бригады, и 79-й бригады, и Святого Николая, и отдельного на сегодняшний день уже 19-го территориального батальона. Это все наши воины, это все наши солдаты. Поэтому в первую очередь это перевозка. В вторую очередь это материальное обеспечение. Материальное обеспечение в виде чего? В виде топлива, в виде каких-то комплектующих, в виде ремонта боевой техники. И вот в этой ситуации была отремонтирована машина значит, бойцов, которые представляют 28-ю бригаду. Таким образом, каждый день, постоянно, по просьбам, по заявкам мы выполняем те работы, которые необходимы для армии. Они есть сегодня сокакультированы и обсчитаны. Они есть сокакультированы и обсчитаны нашими волонтерами. Еще раз хочу сказать, что волонтеры... В первых этапах это был май, июнь месяц, вроде были незаметны, а сегодня без них просто мы не делаем, не делаем ни одного шага, потому что они все видят, понимают и знают, а тем более мы вместе решаем одну задачу. Во имя усиления, укрепления значит, нашей армии, обороноспособности нашей армии, увеличения численности армии. И вот в данной ситуации... Было проведено совещание в Киеве по этому вопросу, по вопросу увеличения армии и размещения расположения армии на территории Николаевской области. Во-первых, мы вчера были в Морпехов, значит, рядом с Морпехами есть специализированный полк, ремонтный полк, значит, он будет расширяться. Территориально будет расширяться и количественно будет расширяться. Это на территории Николаевской области, так называемый 117 городок и ремонтный полк. На территории Первомайска на территории Первомайского района мы давно уже забыли о том, что там были военные штатные военные штатные военные со штатными зданиями, что с основными фондами и мы давно не могли поверить, что когда-то это возродится. На сегодняшний день под командованием, под командованием сухопутных войск командиром генерал лейтенантом, значит, было проведено совещание по дополнению, усилению и размещению южной группы войск на территории Николаевской области. В Первомайске будет делана реабилитация и обновление 22-го военного городка, а в Первомайском районе 88-го городка. Разрабатываются документы, готовятся документы, готовится база документов, будет отдельно выпущен документ или постановок Кабинета министров для Министерства обороны на территории города, на территории Николаевской области и Первомайского района будет размещена отдельная сороковая гвардейская телевизорская бригада в количестве полторы человек и 500 единиц техники. С одной стороны, это дополнительная уверенность в том, что, как я уже постоянно говорю, народы армия едины, народы армия едины и непобедимы. Поэтому мы будем делать, делать все, то, что ставит перед нами государства, то, что перед нами ставит задачу как президент Петро Алексеевич Порошенко, как премьер-министр, а все не за него в реализации программы защиты нашего очередства. Я думаю, что оно находится под контролем, и те задачи, которые будут постоянно, будем решать и выполнять. Будемо надіятися, що всі плани будуть реалізовані в житті. Нікола Павлович, Я благодарю вас за ефір. Благодарю за те, що ви відповіли на всі мої питання. Ще раз хочу нагадати, що гостем нашої студії був перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. У студії для вас працювала Луїзріміна. На все добре.